Какое самое главное мужское увлечение? Вспомните все, мужчина. Рыбалка. Я поеду на рыбалку, добуду рыбу. Женщина, вас какая-нибудь в мире может поднять в 5 утра в субботу? А мужчина покупает себе много этого оборудования, всякую эту фигню. В 4 утра он уже проснулся и думает, надо блесно проверить. Надо жену проверить, которая до понедельника одна будет у тебя здесь. Вот что надо проверять. И он едет довольный вместе с друзьями со своими. Они садятся на джипы, едут долго.